Добро пожаловать на канал «Цвет настроения». История любви голливудского актера Николаса Костера и москвички Елены Бородулиной вполне может дать фору многим известным мыльным операм. Они доказали, что для настоящих чувств нет никаких преград, что их счастью не может помешать 43-летняя разница в возрасте, языковой барьер и то, что он голливудский актер, а она простая его поклонница. И к тому же на момент их знакомства Николас был не свободен. По словам Елены, сначала она влюбилась не в Костера, а в его экранного героя Лайнера Локриджа из любимого сериала «Санта-Барбара». Елена Бородулина мечтала встретиться с актером, так блистательно сыгравшего эту роль. И в 2010 году в социальной сети девушка нашла группу, которая была посвящена сериалу «Санта-Барбара». А через время она решилась на безумную авантюру через группу написать любимому актеру. И вот оно счастье! Николас обратил внимание на сообщение от русской девушки. Актер ответил поклоннице, и постепенно они стали общаться и все больше и больше узнавать друг друга. Николас даже прилетел в Москву, чтобы встретиться, так сказать, вживую со своей русской девушкой. По признанию самого актера, в момент встречи он уже понял, что Елена – его судьба. Николас Костер и Елена Бородулина без лишнего шума и пафоса 31 января 2014 года расписались в местной ратуше. Со своей возлюбленной актер будто обрел вторую молодость. Он совершенно не чувствовал своего возраста, вел активный образ жизни, занимался делами благотворительного фонда, увлекался подводным плаванием. А Елена, благодаря супругу, осуществила свою американскую мечту. Она общалась со многими знаменитостями, посещала светские мероприятия, но сама Елена всегда говорила, что получила намного больше. Рядом с мужем она чувствовала себя настоящей королевой, которую любят и о которой заботятся. Но 26 июня 2023 года Николаса Костера не стало. Ему было 89 лет. Как стало известно, последние дни своей жизни Николас провел в больнице. У актера осталось 3 взрослых детей от предыдущего брака, а также русская жена Елена Бородулина. А вам, как всегда, спасибо за внимание. Оставляйте свои комментарии под данным видео, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал «Цвет настроения». И до новых встреч!